Всем привет, дорогие друзья, и вы на канале Степан Капибара. И это наша третья серия по заполнению смыча кита. Я не знаю, что у меня тут получилось. Я просто не заходил в МСМ 2 дня. 30 ранг. Ой, 30 уровень. И у меня теперь есть прозвище начинающий дрессировщик. Сюда. Я играю полностью без доната. Ну вот, даже видно, что она заполняется. Ну, вы поняли. 24 часа надо подождать. Тут я пытаюсь вывести второго стромбонина. Одного я отправил на остров мифов. Кстати, остров мифов. У меня на острове мифов получился спарабей. Сейчас мы соберем кристаллы и перейдем на остров. Нормально. Ой, блин, куда? Я кристаллик не забрал. И, короче, я его выводил, этого спарабея, где-то неделю. И, наконец-таки, смог. Я так радовался. Напишите, может быть, в комментариях комбинация жужука. Какая лучше? Помпом или тумпы? Ну, храмень плюс помпом или храмень плюс тумпы? Сейчас крестил с тумпами. Я ж просто в прошлой серии отправил главного на остров Сахабуша. И с первой же попытки получился Сахажур. Прикольно. Я рад. Вот еще одна новость. Блин, я забыла рекламу. Случайно остановить. Извините. Вот, у меня вывелся наконец-таки Буду. Ну ладно, давайте соберем кристаллы. На всех островах. Я не хочу просто из-за 1 минуты тратить 10 кристаллов. Блин, на сварный вере не забрал, пофиг. И я синтезировал еще одного монстра. Его я вам уже показывал, что я его синтезировал. И это еще один синтезированный монстр. Сейчас. Как его? Милая пружина. Милая пружина. И за нее мне дадут 100 бриллиантов. Ой, 100 кристаллов.
что я всех уже сделал. Вот моя коллекция. Ну, всех простых. Я хочу букчелу сделать. Тоже напишите ее комбинацию, кто знает. Я пытаюсь сделать чехарду. Что-то я один раз случайно скрестил не тех. Надо было птицу скрещать. Прокачаю. Ну, я ее все равно никуда не буду отправлять. Отправлю... В эту серию я отправлю ее на остров золота. И с первой попытки у нас получается чехарда. Чехарда мне нужна для... Ну, для смыча кита. Это очень хорошо. Вот. И наконец-таки у меня он получился. Парабей. И на острове, блин, это... Как там его? И на острове Света вывелся новый монстр Пачка. Так, разве я его не делал? Нет, я хочу сделать... Сузу. Нет. Я хочу сделать Сузу. Мне нравится, как вот этот вот монстр делает такие звуки. У меня аж прям мурашки. Она так прекрасно это делает. Тут я думал учить это его. Ну да. И у меня не получилось. Надо было не его прокачать на 15-й. Я тоже могу позволить. Стопудово. Да. Прокормил, блин, сегодня двух одноэлементиков до 15-го. И все равно не получается. Тут я пытаюсь трехэлементника сделать. Хиппити-хоп и лавотеки. Но пока ничего не получается.
дохожу, я уже отправил с Мочарога. Потом буду выводить имена, чтобы этот монстр был на острове. Потом... Мне нужно еще Банжуя сделать. И 3 фанглеров. Ой, нет. Так, отправим лек птицу на остров Золота. Нет, у нас должна быть. Вот она. Типа на этих островах... Ну да, на этих нельзя... Короче... их отправлять с этих островов. Эх, а я думал, отправим лек птицу на остров Золота. Ну, не судьба. Так, не забывайте, я сделал свое племя. Вот мой код друга. Добавляйтесь ко мне в друзья. Добавляйтесь ко мне в клан. Племя мое. Пока что 1-й уровень. Кормим его. Я его вообще 17 тысячами. Вроде как. Нет, это неправда. Я бы откормила его, наверное, не знаю до какого уровня. Там же, короче, много кристаллов надо, чтобы откормить их. Ну давай, выводись. Блин, я потратил много еды очень. У меня даже фанглер не хочет выводиться. Выводится ловотёка, который я тоже на 15-й. Блин, кормил. Блин. И что делать? Так, вот с острова Кости осталось 2. Банжуй и 1 черестяга. С острова... как там его? С острова Псионики нужен 1 перискорб, клейка глаз и корнидут.
Чехарда у нас есть. С первой попытки вывелась. Ну и все тогда. Сейчас тогда я вам покажу. Остров Эфира. Я про него не забыл. Вот он, буду. Теперь буду делать щепу. Ну, конечно, она справа не получается. Ну, тогда на этом серия закончится. С вами был Степан Капара. Всем пока.